Покраска тачки — это, конечно, хорошо, но надо продолжать ее облегчать. Поэтому сейчас занялся и делаю пластиковую переднюю панель. Сейчас буду начинать от бортов, дальше все это спиртить, гелить и закладывать. За основу беру такую вот пластиковую фигню, не клеевой пистолет, и приклеиваю ее прям к детали. Начал дальше готовить жигу. Разобрал немного, снял дверь, снял крыло. Разобрал это для того, чтобы сделать, доварить мне всякие мелочевки. Вот тут у нас, где каркас приходит, надо обварить, заделать кузовным герметиком и все это заантигравить. А также у меня колесо задевает об вот эту вот часть. Сейчас я тут вот так вот, наверное, вырежу. Туда стучу и заварю. Ну все, эта сторона у нас готова. Все заварил, потом покрыл кислотным грунтом и кузовным герметиком. И тут тоже все так же. Так что переходим на другую сторону. Что, уже все закончилось с бортовкой. Вот так вот оно у нас получилось. Везде, где щели, замазал автопластилином, чтобы у нас нигде потом ничего не цеплялось. Проклеил скотчем, также, чтобы не было щелей. Где отверстие, залепил скотчем, чтобы потом было видно, где их делать. Все, размешал гель и начинаю гелить. Загелил, оставляем на выходные, ждем, пока оно высохнет. И уже начинаем закладывать дальше. Конец закончил с этими арками. Так вот все получилось, все заантигравил сразу. Столкнулся с такой небольшой проблемой, думал, вырежу просто вот тут и тут. Ну, вот такой кусочек. Забью и заварю. Блин, и забыл, короче, о том, что у нас же есть внутренний порог. И то, что его тоже пришлось отпиливать. И уже и приваривать тоже. Но все сделал. У нас где-то зазор от колеса сантиметра 2-3 даже. Все обработал кислотным грунтом. Потом дальше кузовным герметиком. Чуть-чуть пригрунтовал. И обработал антигравием. Ну и точно так же сделал со второй стороны. Кажется, мелочи. Но сразу это надо устранить. Сразу сделать все нормально. Также накрыл машину пленкой. Чтобы машина, во-первых, не запылилась. Во-вторых, чтобы вот так ложу там всякие инструменты, чтобы не царапалось пока ничего. Все с ней было хорошо. Ну все, закидал полностью уже панель. Матрицу как делаем? Сначала кидаем слой 300, это то есть один слой. Ждем, пока он полностью высохнет. Смотрим, что у нас все нормально, нигде пузырей, ничего нету. Чуть-чуть его шкурочкой выравниваем. И дальше наносим остальные уже слоя полностью. То есть у меня сначала первый слой 300. Он высох. Потом 600 и рогожи. И все. Это для матрицы будет достаточно. Приехали на фучку, купили лобовуху. Новая за 1600. Такие вот цены. Да, очень тяжело. Сейчас будем грузить его вот в эту тачку. Гидеху. У нас будет сегодня стекольный день. И попозже вы увидите, для чего нужны эти доски. Мы будем творить какую-то дичь. Просто море оргстекла. Сейчас пацаны нам привезут, что нам надо. И покажем, что мы купили. Хотели одну, но купили вторую. Бумаги. Все вышло на 2580. Ехали мы за оргстеклом. Купили мы, короче, рулон. Не знаю, это не оргстекло, это чуть-чуть другое. Но оно зато очень сильно гнется. Доски-то мы брали, мы думали, купим большой лист оргстекла. 3 на 2 метра и запихать его на крышу, но как бы мы ехали, я даже не представляю. Но мы бы это сделали стопудово. Мы даже скотч для этого купили, веревку, только мыла не хватает. В общем, сегодня у нас день окон, стекол. Удачно снял матрицу. Так вот она получилась. Очень легко отделилась. Поэтому сейчас ее отмываю, потому что она вся в спирте. Видите, он такой, как пленочка. Вот это и есть разделительный спирт. Ее надо просто отмыть водой. Все края зачистить, чтобы у нас уже ничего нигде не цеплялось. И опять начинаю спиртить, гелить и закладывать. Так что, наверное, уже в следующей серии вы увидите готовую переднюю панель. И мы, конечно же, их взвесим по сравнению со стандартной железной. Какая, сколько весит. Вот такой вот здоровый лист я купил. Но это не оргстекло. Точнее, это оргстекло, но какая-то его разновидность. Сейчас расскажу, чем они отличаются. Сейчас вырежу и расскажу. Так, чем же отличается оргстекло от того, чего я купил? Это оргстекло 3 мм. Это 1 мм. Но несмотря на то, что это 1 мм, у меня уже на копейке стояло заднее стекло 1 мм именно из оргстекла. И тут оно не особо ровное, а в концах немного загибается.
И то есть оргстекло, само оргстекло, я вообще согнуть не мог, оно у меня лопнуло в углах. Не знаю, его, возможно, можно было погреть, но я греть не стал, я его просто загнул, прикрутил, оно у меня лопнуло. Оргстекло, вот оно, жестко, оно вообще не гнется. А эту можно скрутить, как я не знаю. Короче, можно, оно гнется как хочешь. Но при том же оно такое же прозрачное, как и оргстекло. И нереально легкое, ну вообще. В общем, я рад, что в магазине мне посоветовали именно вот это. И уже вырезал на все 4 двери. Так вот у нас получается. Это оно в пленке, пленка снимается, оно прозрачное. Сейчас будем сверлить отверстия под клепки. Все, задние форчики готовы. Сейчас их так прикрутил, чтобы они хотя бы держались. Еще, наверное, думаю, вот тут пару клепочек потом сделаю, чтобы оно не болталось. Ну так выглядит вообще уже офигенно. Вырезал вот такой вот лист. Также хочу добавить. Также сделал такую вот планочку из алюминия. Она очень легкая, но она нам дает, чтобы этот лист у нас не прогибался, потому что он очень жидкий. И когда у нас будет стоять стекло, мы к нему тоже приклепаем. Ну и все, остается только заднее стекло. А сейчас пойду гелить нашу переднюю панель. Я ее уже заспиртил, она высохла. Yeah. И начинается самое интересное. Сейчас будем перегонять тачку. Что-то стучит нам. Что это такое, блин? Блять, давление нормально, все нормально. Что-то жестко стучит. Что-то застучало, когда завели. Главное, чтобы это был не шатун. Блять. Не, ну снизу так отчетливо слышно вообще. Блять, ну это пиздец. Это какая-то жесть. Что это за звук, блядь? Я ж снял шестнарь и купил GZ, чтобы он никогда не ломался. Просто стоял, ничего не было. Я ее заводил неделю назад, когда я перегонял в малярку. Все было идеально. Сейчас фигак, и какая-то фигня стучит. Сейчас, в общем, еду домой. Такое чувство после стучащего мотора не передать словами. Я только лишь надеюсь, что это не шатун. Все что угодно, только не он. Как думаете вы, что может застучать такое в моторе, блин? Пишите в комментарии, что по вашему мнению это может быть.